Прекрасное солнечное утро. Ребята, за эту ночь, за последние 2 ночи в мире наблюдались массовое аномальное северное сияние, так называемое, которое нам пытаются выдать за солнечные вспышки и так далее. Но только последний отсталый дебил все еще не понял, что происходит. Центры здоровья, голубая энергия – это все придумано нам во вред. Красное небо – это не дар человечеству, А происходит следующее. Они модифицируют погоду, нас. А вот лишь небольшая часть патентов, попавшая в сеть на подобные технологии. Kaya pala, nabagsakan ko ng adobe itong mga utak na mundo. Palag-palag pa sa kaboting palipadangin ng gusto. Durug-durug, lasog-lasog, tatagtarin to ng gusto. Natuwa ko magpasiklab, walang matitirang abo. Wala sa hanay ulibel at tudurin yung pinaka. Kahit sa'kin si Abel, simut lahat, walang tira. Banal, asong matabel pa mga tila ng mga pakitang taong pumapel na sa likod ng maskara. May naumay na sa kakabira sa mga kasalanang di maisala. Lasalas ako sa aking panlasa, mga pinsala ko natabasa, di na Дальше сами. Следуй за белым кроликом. Вскоре уровень фосфора в людях поднимется достаточно. Красного неба больше нет. Но оно продолжит на них влиять.